Думаю, що болівальники сьогодні побачили хорошу альтернативну гру, з багато запитань з багато відповіди на кожну клоптику поля. Где мої команди э, досить того, що ми задумали, що ми працювали на тренуваннях вышло. і це є знак задоволення, который у мене існує всередині душе і думаю, що по игре... osobljivo u tam, utajmi gdje pokazali kusoč, duže veliki kusočok uh, perevage nad protivnikom na Dinamo Kijevu i po kontrolnim jača i po momentami. Dumaju što rezultat može biti zakonomerni, jer kim nas zadovoljaje u tomu procesi i perebudove komande, majući na uvazi što u komandi uh, isnuju 8-9 novih futbolisti, jakih minuli rik ne bilo i to je proces da je nam nadhnenje što bi prodolžovali takim, takim, činom i ta spilnota pozitivna nam daje silu na peret. Tomu še raz djakuju mojim, mojim hlopcami, pa sa nami, pokazali se vojni karakter, hrošu igru i cef se zališaje se v nas, gotujem se do šartera. Kada komande organizovano obranjaju se, так как оборонялись Карпаты, так как оборонялся Олимпик. Очень сложно вскрывать эту оборону. Да, особенно нужно терпеть, когда не получается, не, не превращать игру в хаос на поле, а стараться также терпеть и играть по тем же схемам, как мы договаривались. Это не так просто, действительно, и это за за, за, неделю, за месяц это не объяснишь. Ребята сами должны это прочувствовать. И я не считаю, что Карпаты заведомо слабая команда. Карпаты заведомо изначально, наверное, избрала правильную тактику на сегодня. А слабая или сильная, наверное, э, силу команды показывает результат. К сожалению, его сегодня не было и неизвестно, какая команда слабее. Ну, всегда тяжело играть после Еврокубков и перестроиться ребятам непросто, какие бы ты слова ни находил. Все равно сложно, особенно перед, когда эта игра еще и случается перед вызовом сборных. Ну, мы сыграли ничью, потеряли очки, но я уверен, что мы на правильном пути. И спасибо ребятам, что восьмером терпели и боролись до конца, особенно после тяжелейшего матча. И через два дня на третье очень сложно играть. Наверное, за это им спасибо. У Артема глаза вообще не видно. К сожалению, это я не знаю, это рок какой-то, его преследует перед вызовами в сборной. Четыре раза вызывали, три раза он получал травмы перед игрой. Никита, то же самое, он перемотан, я не видел, что там у него. Я видел эпизод, что случилось, так же, как и вы, но пока еще, если Никита доиграл игру до конца, то, наверное, не так все страшно. Что, что с видой? доиграл игру до конца, много повреждений у Данилы, то же самое. Но на то, наверное, тем и интересен футбол. Это борьба, это сейчас в первую очередь борьба, и я к ним вообще никаких претензий не могу предъявить. Но Хачериди, к сожалению, после Ольборга получил повреждение, у него сильно болела шея, шея, и... Сегодня утром перед игрой он говорит, что я не могу, к сожалению, но мы выдержали паузу, попросили, что действительно важнейшая игра, и он это понял и вышел с микротравмой. В перерыве он уже не мог дальше продолжать, я видел, что он последние 10-15 минут ходил, не мог повернуть шею. Андрей действительно сказал, что очень сильно устал, и если посмотреть на график его игры, он по 90 минут играет и за сборной, и за «Динамо», пропустил одну игру на кубок – все больше ничего, и все практически игры играл по 90 минут. Я понимаю игрока, он сам подошел, сказал о том, что он сильно устал и хотел бы в этой, игру, в этой игре взять небольшую паузу. Я пошел ему навстречу, даже понимая, насколько важна эта игра, но если игрок сам об этом говорит, то, наверное, он действительно чувствует усталость, и, наверное, это честно по отношению к команде, когда он понимает, что на все 100% он, он не может выходить в этой игре.